два да второй раз и меня зовут полина и как видите мы готовим коктейль бананы мы уже положили и сейчас будем класть яблоки как видите у нас вот такой и грязный не столик О, прям так темно хорошо прям вынести все яблоки цвету. все фрукты нужно измельчить потому да. что иначе блендеров не замешает всех Просто да выдержишь. и как видите я готовлю сдание яблоко лицо и не буду показывать <звук> видите Даша яблоко все измельчает груша да общем, надо нарезать все желательно помельче да Или потом мы будем резать сейчас грушу как видите Даша ее открывает сейчас будет резать а пока что я поставлю на паузу давай снимаем. помоем нашу грушу Даша моет грушу груша моет Дашу. а спасибо и как видите вот сейчас Даша режет как видите она отрубает ну вот эту начальную часть груши голову -да. с плечи да и она режет Грушу, да? Короче, сейчас я поставлю на паузу И сниму уже, когда она будет добавлять грушу в блендер И все, уже, можно сказать, мы снимаем уже минуту И Даша измельчает последнюю грушу Вот эти, тень, да, тень, даже видно Вот, и сейчас она добавляет ее в блендер Даша добавляет, Даша добавляет, Даша добавляет Эта песенка заела тоже так, теперь а, молоко. Теперь мы должны разрезать молоко, потому что оно, ну, как всегда, через... Через... Через, понятно, что. Идёт я просто рецепт, я рецепт, я да, я не специалист по рецепт. этому отрезанию, именно этого молока, потому что я всегда покупаю с крышечкой. Я думаю, что оно будет. И вот. Молоко. И дальше разрезаем Так, сколько нам молока надо добавить? Ну, думаешь? наверное, вот, вот до вот этой штучки. Видишь, до штучки? Ну, все -таки. Все таки немало, там вот уже шуточка. все таки коктейль будет. До молока добавлю, если больше. Mm -hmm. Еще побольше даже. Думаешь, побольше, ну, Да, побольше. да, да. Вот теперь хватит. хватит. И теперь сейчас мы будем делать блендер. Бленд просто, может быть, накинем. Да. Ну, Смотри, вообще. Там надо эту штуку. Там что еще вот эту штуку надо, потом вот эту штуку подсоединялку. Ну и, короче, я поставлю на паузу. И скоро мы уже будем начинать делать первый наш коктейл. Ну и вот. Звуки, конечно, такие И что, не слышно из моего голоса. Вообще. И как видите, вот у нас уже получается такой хотте. И -и -и, Ладно, надо пока стаканы приготовить. Да, надо приготовить стаканы. <сёк> и вот мы добавили сахара. и Блин, Поль, ты не включила даже. Да, вот сейчас Даш ее включат. Ну да, мне кажется, тоже уже хватит. И сейчас мы перельем это в чашки. Так, ну что ж, уже все, да, снимаешь? И как видите, я уже вижу какой коктейльчик. Беленький, как банан. Ну, что, вкусный Даш? Ну, и все кусачки фруктов. Ну, потому что у нас не очень хороший блондер, так. Вкусный вообще. И вот так вот мы приготовили. И с вами была Полина. Всем удачи, всем пока.